Чем занимается Кабмин, пока она тоже на пороге? Я думаю, что людям будет интересно. Будь ласка. Я вам рассказываю. Сегодня какое число у нас? 16, -е. 16 -е. Завтра 17 число. Четвертый раз переносили. Сейчас же ж война на пороге, может быть, мы с вами забудем. Да, у нас же ж лохотрон из нас делают. Они же знали, что войны не будет. Ну, все знают, что войны не будет. Завтра 17 число. Должно состояться собрание, наконец-то, акционеров Укрнафты где 50 там с копейками процентов наши с вами, а 42 частный э, предприятия. Как перед ней не гнитесь, Наташа, господа, вам не снискать признание Европы. В ее глазах вы будете всегда не слуги просвещения, а холопы. Вот так относятся к нам прикрываясь вот этими вот словами о безумной поддержке. Потому что все должно выражаться в цифрах, фактах и в действии. А про действия мы сегодня поговорим. Хотел, хотела еще... Сейчас, Дима, сейчас закончишь про тарифы, но я хочу напомнить, что у нас еще есть такой очень серьезный вопрос по телеканалу «Наш». Да. А времени умолимо, поэтому заканчиваем про тарифы, то, что ты хотел сказать, и перейдем к раз гуманитарному Окей, Да, да, да. Не думая о тарифах свысока, да? Наступает время, они Быстрее осмысление, да. да, летят они как пули у виска за газ, за воду, мусор, отопление. Э, пародия, значит. Э, рассказываю сейчас вам, э, что такое диверсия. Война же на пороге, все же должны сгуртуваться. Великая Отечественная война, говорил, говорю и буду произносить в прямом эфире. Ни один указ меня не заставит изменить мое мнение. И то, что мой город Одесса, город Кир, герой, я буду говорить в прямом эфире. И мне не стыдно, потому что тогда, тогда не было интернета и мобильных телефонов. И мои два дедушки не знали про ужасы Сталина и Берии. И воевали они не за них, а за мою маму и папу. И за нас с вами, вот за этот телеканал. И чтобы мы жили в 20 веке. Поэтому да плевать я хотел на эти законы. Законы. Они омерзительны и отвратительны. Это первое. Второе. Народ, утративший свое прошлое или забывающий свое прошлое, да, утратит свое будущее. Тоже сказал Черчилль, который нам с вами нравится. Теперь про 8-9 мая. Коротко. Европа, следите за мыслью, внедрила традицию отмечать 8 мая День памяти и примирения. Я понимаю философию европейцев. Нормальную штуку они хотят сделать. Да, день памяти, ребята, надо помнить, говорят они, день объединения, чтобы никогда фашизм больше, чтобы этого не повторилось, чтобы, так сказать, никогда фашисты и нацисты да, и не приходили к власти. День памяти, да, вот такая. И день примирения. Что они хотят этим сказать? Ну давайте, мол, как-то же вот мы, вот как -то ж мы вот примиримся, потому что нацизм, потому что Гитлер, потому что вся Европа кормила Гитлера и поддерживала Гитлера и так далее. Философия Европы и вот этой традиции мне понятна половине я ее разделяю. День памяти, надо взять гвоздичку. Окей, я за. Ребята, хочу спросить о вас. А почему вы против моей традиции 9 мая, День Великой Победы, многонационального, советского народа, нас фашистской Германии? Вы что считаете, я, Дмитрий Спивак, не знаю историю? Не... Теперь я задаю вопрос. Какое моральное право имеют эти журналисты сегодня вести на марафоне, который еще вчера... Пропагандували цього пропагандона на Ахметовсько-Ригавських Сєпорському телеканалі Україна 24, з якого не вилазив, до речі, Іляшко. У мене наступне питання: куди дивиться Служба безпеки України, яка не звертала увагу на заяви цього Сєпора. Мене третє питання. В смислі Буданов вручив подяку цьому Сєпору? Крило Будану вручає подяку цьому сепаратісту, в той час, як мене волонтера, патріота, всі собаки журношлюхи називають державним зрадником. А це у нас, значить, виходить, якщо я не ошибаюсь, український хіро, чи що? У нас взагалі все з голови на ноги перепуталося? Чи я в другому мірі якомусь живу? Какого сука хера цього гандона подяками обліпили?